Всем доброе утро. Сегодня 14, немного зимнее, марта 2023 года. На улице -3, по Яндексу -2. Но почему зимнее? Посмотрите. Все дело в том, что ночью был дождь, потом снег. И припорошило капитально. Значит, ветра почти нету, хотя по Яндексу -5. Ой, 5 метров в секунду. Радиация. Значит, фон пониженный, 0,08. Запахи приятные. Все. Надеемся, день будет хороший. Но к концу, ближе к ночи, будет -9 градусов. И всю неделю будет холодно. Поэтому обувь должна быть, чтобы не скользила. Опять сход с крыш, может быть, снега. Кстати, напишите в комментариях, какая погода в вашем регионе сегодня и на неделю.